Всегда, всегда нужно, какая бы игра ни была. Но, э, конечно, хочется просто сказать огромное спасибо Сергею Станиславовичу, всему тренерскому штабу за те годы, что мы работали. Я считаю, что достигли, достигли определенного прогресса взяли два чемпионства. Да, этот чемпионат получился неудачным, но я считаю, что все игроки прогрессировали под его, под его руководством. Это самое, самое главное. Я могу сказать огромное спасибо Станиславовичу, всему тренерскому штабу, кто с ним работал. С огромным уважением отношусь к нему. И это классный, классный тренер. и Я уверен, что Долго станиславич без работы не, не будет. Ну, конечно, только положительное поехать с такими с такими мастерами, по, поиграть в футбол, получил кучу эмоций. Ну классно не, не жалею вообще ну конечно лучше бы чтобы команда да стала стала чемпионом ну я не буду лукавить, да приятно приятно и э, я считаю что в этом заслуга конечно же все всей команды вы, вы, вы понимаете понятное дело что у черноморца был колоссальный настрой потому что если бы они выигрывали то попадали бы в Лигу европы у нас уже никаких э, целей нет поэтому Игра, конечно, была эмоциональной, наверное, первый тайм где-то поменьше, да, голевых моментов. Но э, я считаю, что свои моменты мы использовали, заслуженно победили, но могу, могу выразить уважение Черноморцу. Хорошая команда, бились, старались. Спасибо болельщикам, что пришли в будний день на футбол. Я считаю, что матч получился, все, все хорошо.